Доброе утро, подписчики канала Белла в Крыму и все мои зрители. Вернее, у нас-то оно точно не доброе. Всю ночь был сильный ливень, дожди продолжаются, шквалистый ветер, очень сильный. Много повалено веток, есть обломанные деревья. Вот смотрите, как наполнилась речка и как она, какими бурными потоками она стекает в море.